поживали дед и бабка, и про Запад не слыхали никогда. И была у них в Сибири своя хатка, баня и бесплатная вода. Потихоньку они жили, процветая, огород, сарай, корова, куры и петух. И вот однажды в их деревне на Алтае вдруг распространился такой слух, что за границей можно жить и нисколько не тужить, им на возе не торчать, много денег получать. Там живут все без забот, там не нужен огород, можешь рот не закрывать, с утра до вечера жевать. Вот собрали чемоданы дед и бабка, утрясли бумажные дела. Дед с собою взял на всякий случай шапку, а бабка шубу валенки взяла. Ну а вдруг дорогу запорошит, а потом ведь будем мы жалеть. Так давай-ка, дед, возьмем с собой калоши. Ну вот и все, теперь можно лететь, ведь за границей можно жить и нисколько не тужить.